Статья 38. Первое. Материнство и детство, семья находятся под защитой государства. Не поленюсь повторить. Находятся под защитой государства. Второе. Забота о детях, их воспитание, равное право и обязанности родителей. Третье. Трудоспособные дети, достигшие 18 лет, должны заботиться о нетрудоспособных родителях. Все вроде бы достаточно верно. Но давайте рассмотрим пункт 1. Еще раз Материнство акцентирую. и детство, семья находятся под защитой государства. То есть, уважаемые представители судебных приставов, а также сами исполняющие обязанности приставов-исполнителей, обратите, пожалуйста, внимание, что это в первую очередь ваша обязанность как представителей государства. И никак иначе. И поэтому при вынесении судебного исполнительского листа вы должны учитывать достаточно много факторов, чтобы не перешагнуть эту статью. Еще раз повторюсь. Достаточно много факторов не только в вынесении решения, но и при исполнении этого решения. А теперь обратимся к пункту 2. Я думаю, Сергей зачитает его еще раз повторно. Забота о детях, их воспитание, равное право и обязанность родителей. Так вот, это к вопросу о домашнем обучении. Поймите одну простую вещь. Это в первую очередь задача родителей и решение родителей. Какое образование, в какой мере и в каком объеме они дают своим детям. А не органов опеки. Естественно, не только органов опеки, а И в первую ювеналов. очередь, да, в первую очередь родителей. И я сомневаюсь, что кто-то из родителей решит дать своему ребенку образование ниже, чем по школьной программе. Он наймет учителей, он изучит предмет сам, но он это образование даст, потому что дети – это наше будущее. И давайте тогда коснемся 3-го пункта, с которым я не согласен отчасти. 3 пункт. Трудоспособные дети, достигшие 18 лет, должны заботиться о нетрудоспособных родителях. Вроде бы все звучит достаточно хорошо. Ну как так правильно? Но как-то так правильно. Вроде бы все замечательно. Вроде бы действительно. Но. А государство-то у нас чем должно заниматься? Ведь поймите одну простую вещь. Нетрудоспособные родители точно так же являются и пенсионерами. И не только ими. Так почему данную обязанность, кстати, я ее абсолютно не умиляю, не снимаю ни с чьих плеч, в том числе своих, обязаны тащить только дети? Их родители разве не заслужили право, чтобы и государство точно так же проявляло заботу о них? Пенсионная тема — это прям отдельный разговор. Да, и в принципе я бы точно так же вынес его на голосование. У нас сегодня получается разговор в первую очередь на разбор тематик отдельных передач. И эти программы, они достаточно серьезные, они достаточно большие. И в каком порядке они будут выходить, зависит только от вас. Да, зависит только от вас, от ваших комментариев, что вы хотите видеть в большей степени. То есть от вашего голосования, да, будет это зависеть. От того, какие вы комментарии оставите, по какой тематике их будет больше, ту тематику мы начнем изначально готовить. Ну, а сейчас давайте, мы так весело и серьезно общались, и пошутили в некоторых аспектах. Теперь давайте всплакнем. Это статья 40, пункт 3. Статья 40, пункт 3. Малоимущим, иным указанным в законе гражданам, нуждающимся в жилье, оно предоставляется бесплатно или за доступную плату из государственных, муниципальных и других
жилищных фондов в соответствии с установленными законами нормами. Ну, здесь мне сказать нечего. Почему мы покупаем жилье? Мы все являемся малоимущими. Давай мы сделаем практически так. 90%. Если мы набираем под данным видео хотя бы 10 тысяч голосов или лайков, как вам будет угодно. Молодец. Молодцов, голосов. Мы выпускаем данный ролик с объяснениями. Но на самом деле данная тематика настолько тяжела и настолько недооценена нашим государством, что это будет делать очень тяжело и неспешно. Поэтому мы просим, я думаю, именно такое количество. И это минимальное то, за что можно взяться. Просто либо мы занимаемся только этой тематикой и приостанавливаем наш цикл передач, либо давайте она будет делаться тогда в свободном режиме и будет в свое время, когда хотя бы на 80% данный материал будет готов, он будет точно так же выставлен на голосование. Потому что с данной тематикой она небольшая, она в первую очередь она тяжелая и сложная. То есть и тут по-другому, к сожалению, ну никак. Будем с ней разбираться. Все равно будем ее разрабатывать, будем с ней разбираться. Просто... Да, именно об этом я и говорю. Нехватка специалистов. Приходите в профсоюз. Да, если среди вас есть специалисты по данной части, то есть именно... И есть желание помочь людям разобраться с этим всем вопросом. Приходите, помогайте. Ваш вклад в дело развития страны и человека неоценим будет. Ждем вас. Да. Но, к сожалению, здесь не поможет ни юридическая помощь, а здесь именно нужен специализированный специалист. И как бы, я думаю, за один этот ролик можно поднять свою квалификацию достаточно серьезно. Потому что вопросы малоимущих, они оставляются достаточно основным. Потому что, ну, извините, конечно, но я могу сказать то, что к малоимущим, с моей точки зрения, опять же, относится достаточно большое количество населения. Процентов, наверное, 90 почти. Я боюсь даже больше. 95? Ну, если у нас олигархат только 3%, то, соответственно, ну, значит, средний класс вырезан как факт, то вопросов больше нет. То есть все дома, которые построены, они должны как минимум раздаваться как минимум по соцнайму. Никак иначе. То есть, хотя соцнайм, я боюсь, он должен рассматриваться в этой же тематике или, возможно, отдельным разговором, потому что он не является достаточно справедливым. Ну, будем разбираться с этим вопросом. Да. Ну что, поедем дальше? Конечно. Ну, давайте тогда... Более динамично, да, чтобы немножко у нас... Да, потому что как бы основные тяжелые вопросы мы прошли, в принципе, тут осталось совсем чуть-чуть. Вот. Давайте тогда статья 41. Статья 41. Первое. Каждый имеет право на охрану здоровья и медицинскую помощь. Медицинская помощь в государственных и муниципальных учреждениях здравоохранения оказывается гражданам бесплатно за счет средств соответствующих бюджетов, страховых взносов, других поступлений. Пункт 2. В Российской Федерации финансируются федеральные программы охраны и укрепления здоровья населения, принимаются меры по развитию государственной, муниципальной, частной системы здравоохранения, поощряется деятельность, способствующая укреплению здоровья человека, развитию физической культуры и спорта, экологическому и санитарно-эпидемиологическому благополучию. Третье. Сокрытие должностными лицами фактов и обстоятельств, создающих угрозу для жизни и здоровья людей, влечет за собой ответственность в соответствии с федеральным законом.
Но тут, вы сами понимаете, тема тоже достаточно большая, не настолько тяжелая, к тому же в профсоюзе есть, в принципе, человек, который может ответить за систему здравоохранения. И поэтому по первым пунктам, такой как первый и третий, я думаю, мы можем получить достаточно развернутый ответ. С учетом того, что третий он достаточно спорный, и даже были судебные дела, когда врач, возможно, не в той форме донес информацию до пациента, и у пациента случился, например, сердечный приступ. Но Конституция Российской Федерации в данном случае обязывает его в любом случае сделать это. Но я думаю, что имеет смысл поговорить об этом более подробно и в другом. Ну, это будет одна из программ, да. Да. Так, давайте тогда вернемся обратно к образованию и рассмотрим статью 43. Потому что, насколько я знаю, в профсоюз были обращения и вплоть до достаточно серьезных проблем. И я думаю, что как раз пункт 43 внесет некую ясность. Статья 43. Статья 43, я ошибся. Статья 43. Первое. Каждый имеет право на образование. Второе. Гарантируется общедоступность и бесплатность дошкольного, основного, общего и среднепрофессионального образования в государственных или муниципальных образовательных учреждениях и на предприятиях. Третье. Каждый вправе на конкурсной основе бесплатно получить высшее образование в государственном или муниципальном образовательном учреждении и на предприятии. Четвертое. Основное общее образование обязательно. Родители или лица, их замещающие, обеспечивают получение детьми основного общего образования. Пятое. Российская Федерация устанавливает федеральные и государственные образовательные стандарты, поддерживает различные формы образования и самообразования. Так вот, как мы видим из данной статьи, все-таки родители отвечают за начальное... Либо попечители. Или попечители за начальное основное образование. Среднее вот это. Да. Десятилетку. Насколько мы видим из Конституции, нету упоминания по поводу школы. Школа – это лишь муниципальное образование, и государство действительно гарантирует поступление туда ребенка и предоставление образования согласно нормам. Но нигде нету обременения о том, что родители, опекуны могут образовывать своих детей сами. Естественно, в конце каждого обучающего цикла в школах есть определенная система экзаменации. Дети, несомненно, должны эту систему экзаменации проходить, чтобы соответствовать тем критериям, которые выставлены государством. Но я не вижу, где бы сказано то, что ребенок должен обучаться в школе. В Конституции прописано достаточно четко, и давайте снова прочитаем этот пункт. Российская Федерация устанавливает федеральные и государственные образовательные стандарты, поддерживает различные формы образования и самообразования. И пункт 3. И пункт 3. Каждый вправе на конкурсной основе. Нет, значит 4. Четвертый пункт. Основное общее образование обязательно. Родители или лица, их замещающие, обеспечивают получение детьми основного общего образования. Я повторю еще раз. Родители или лица, их замещающие, а не ювеналы. В данной статье мы не видим упоминания никаких других органов. То есть это уже на усмотрение родителей или опекунов. Но основополагающим в данном документе является то, что родители обеспечивают. Поймите одну простую вещь. Вы можете заниматься самообразованием своих детей сами. Нанимать учителей,
Через интернет обучаться. Обучаться ребенку. через Дистанционное интернет и обучение тому подобное. есть. Да. У нас много, кстати, мамочек вот в профсоюзе, кто у них дети на дистанционном образовании. И я полностью с этим И согласен. они детей в школу не отпускают, говорят, я их в этот гадюшник не пущу. Ну, тут гадюшник или нет, мы можем обсуждать потому долго. что, Потому что... школа формирует личность, ту, которую ей надо, соцзаказ на потребителя. Это все понятно, но в данном случае Конституция как родоначальник всех остальных прав обеспечивает нам определенные свободы. И это одна из них. И это ваше право. Как человека. Как человека. И здесь нельзя сказать ни о чем другом. То есть вас не обязывают. У вас есть право. Да, вы должны действовать определенными критериями. Но это минимальные критерии. Если вы даете своему ребенку больше, это ваше право. Если вы нанимаете учителей, и они у вас находятся на домашнем обучении, на дистанционном обучении, и ваш ребенок знает больше, чем дает школьная программа, это ваше право. Это ваше вложение в ребенка. В его дальнейшую жизнь, в его знания, в его развитие. А не обходимый вот этот вот минимум, который, извините меня, ну, я не знаю, последнее время обучение в школе, оно, к сожалению, сводится к тому, что ты знаешь, как держать весло, как ловить рыбу, и на этом, в принципе, все закончено. То есть ты обеспечиваешь барина едой, все, хватит. Ты должен уметь посчитать сдачу в магазине. Нет. Нет, а карточкой, да? Считать надо, да, у нас теперь уже считать не по надо, карточке. уже Да, сунул. А сколько сняли? Это уже не твой вопрос. Спокойно, все хорошо. В каком коде валюты сняли, тоже все. У нас есть банки, они разберутся. Они специально для этого созданы. Вот это вот именно тот случай. То есть ты должен приносить. А где ты это берешь, ну, это тоже очень мало кого волнует, как показывает практика. Двигаемся дальше. Давайте тогда тоже немножко посмеемся снова, так как мы закончили с тяжелыми темами. И это статья 48. Смешная такая, незатейливая. Она многим нравится. Статья 48, пункт 1. Каждому гарантируется право на получение квалифицированной юридической помощи. В случаях, предусмотренных законом, юридическая помощь оказывается бесплатно. 2. Каждый задержанный, заключенный под стражу, обвиняемый в совершении преступления, имеет право пользоваться помощью адвоката, в скобочках защитника, с момента соответственно задержания, заключения под стражу или предъявления обвинения. Но самое смешное, как я только что посмотрел на реакцию Сергея, он улыбнулся. Это пункт 1. Я думаю, этот пункт нравится всем, и он является... Ну, я думаю, мы тоже сделаем программу по этому пункту, поэтому ну, понимаете... именно с моментом разложения, наверное... Уважаемые зрители, понимаете, к сожалению, Это целый цикл программ. Я понимаю, но вот именно этой тематики я касаться, к сожалению, не буду, но это будет анекдот. Ну, фарс, я не знаю по-другому. Хорошо. Ну, вы сами понимаете. Это та вещь, которая, да, действительно гарантируется нам Конституцией. Но при этом я не знаю ни одного реального случая, кроме, возможно, адвокатов-энтузиастов достаточно малой юридической практикой, которые действительно брались за госзаказ. Но там речь идет о таких суммах, что я боюсь, у вас ноги быстрее сотрутся, чем вы себе хотя бы на буханку хлеба заработаете. Это действительно смешно. Ну и теперь давайте перейдем к моим любимым статьям. Это 52 и 53. Но очень часто я употребляю их и в жизни, и точно так же, когда буду рассказывать в своих роликах, комплексно. Точно так же к ним относятся в первой главе, это статья 2. Мы ее ну, вообще, кстати, я всем слушаем. Рекомендую купить Конституцию, она стоит там 23 рубля в буквоеде. И иметь также ее при себе. В первой части мы рассматриваем
7 статью пункт 1 и 15 пункт 2. В первую очередь, почему я обращаю внимание на эти статьи, и как бы именно то, что это дает нам право к обращению, в первую очередь, к Уголовному кодексу. То есть это достаточно большое количество жизненных ситуаций, которые могут решаться именно Уголовным кодексом при обращении к этим статьям. Ну, давайте хотя бы зачитаем как вариант 52 и 53. Статья 52. Права потерпевших от преступлений и злоупотреблений властью охраняются законом. Государство обеспечивает потерпевшему доступ к правосудию и компенсацию причиненного ущерба. Да, все верно. Да, Шикарно. вы не ошиблись. В первую очередь, статья 52, к сожалению, почему-то в нашем государстве занял профсоюз. Да, вот по 52 она мне очень нравится. И почему-то в полной мере обеспечивает именно эти обязательства. Но давайте тогда рассмотрим еще и 53. Статья 53. Каждый имеет право на возмещение государством вреда, причиненного незаконными действиями или бездействиями органов государственной власти или их должностными лицами. Тоже, понимаете, очень неплохо. То есть, главное то, что в Уголовном кодексе есть такая статья, как бездействие. И она отягощается еще тем фактом, когда человек находится при исполнении. То, что, например, если ко мне я вызываю полицию, они ко мне не приезжают. Да, все правильно, это бездействие. Это может подорвать мое здоровье, кстати. Да нет, это не подрывает твое здоровье, но на самом деле оно причиняет тебе вред в той или иной ситуации. А если еще и при этом, например, человека убили, он их вызывал, они не приехали, его убили, это же еще хуже. Ухудшает. Но давайте мы представим достаточно частую для профсоюза ситуацию. Приехали какие-то люди и отключили электричество. Вы вызываете сотрудников полиции, и если они не приезжают, то по Конституции Российской Федерации данные сотрудники, которые не приехали, в любом случае должны возместить ущерб, а в данном случае подключить обратно. Они скажут, у нас нет квалификации. Значит, нанимайте. найдите людей, которые этой квалификацией обладают. Это ваша обязанность, гарантированная нам Конституцией Российской Федерации. И давайте тогда напоследок мы коснемся 55 статьи пункта 2. Поправьте меня, если это не касается пенсионного возраста. Ну, пожалуйста. Статья 55, пункт 2. В Российской Федерации не должны издаваться законы, отменяющие либо умаляющие права и свободы человека и гражданина. Я не прав? Прав. Прав. И напоследок я все-таки хотел бы переговорить. Конституция Российской Федерации, как мы видим, не совсем плохая. Но есть одна статья, с которой я не согласен. Притом не согласен достаточно серьезно. И это 57-я статья Конституции Российской Федерации. Она прямо противоречит 55-й части 2. Пункта 2. Абсолютно правильно. Статья 57. Каждый обязан платить законно установленные налоги и сборы. Законы, устанавливающие новые налоги или ухудшающие положение налогоплательщиков, обратной силы не имеют. Круто. Как мы видим, идет противоречие. И в данном случае мне бы хотелось, чтобы Конституционный суд Российской Федерации пояснил данный пункт. Вот как бы я сейчас это пояснил. Вот в 55-й статье, пункте 2 в Российской Федерации не должны издаваться законы, отменяющие или умаляющие права и свободы человека и гражданина. Заметьте, человека и гражданина. А вот в 57-й говорится о каждом. Но не о человеке и гражданине. Вот их каждого
И могут они. Но мы в свое время Да, уже это- разобрались, то, что по главе 2 каждый все-таки является человеком. И граждане. И гражданином. И я не могу сказать, то, Но что у них я... нет, у многих, наверное, нет просто подтверждения, что они человек. А дело не в этом. Она противоречит сама по себе. Потому что если это касается точно так же и малоимущих, то это идет прямое противоречие. А теперь давайте мы будем заканчивать нашу передачу, но в конце я просто скажу. Понимаете, одна маленькая бумажка, которая идентифицировала вас как человека, предоставляет вам достаточно большое количество прав и свобод. И это не просто слова, а те вещи, которые гарантируются Конституцией Российской Федерации. И я думаю, что на этой радостной ноте мы заканчиваем нашу передачу на сегодняшний день. Да, еще раз повторю, что профсоюз не призывает к свержению власти, не призывает к митингам. Профсоюз призывает к соблюдению закона и к эволюции вот здесь, в голове. Это самое главное. Всем спасибо. Ставим молодец. Пишем комментарии. Участвуем в голосовании. И до новых встреч. До новых встреч.